Но на данный момент поставить на них ответы совершенно невозможно. Почему? Что приводило к дискуссии? Ну, а, субъективизм. Один ученый считает так, второй считает наоборот. Да? И возникает спор соответственно. Итак, вот я, наверное, сегодня поставлю вопросов столько же, сколько и ответов, а может даже чуть больше. Итак, вот у нас зазвучал доклад по информационно-коммуникационным технологиям, это по компетентности руководителей. И прозвучал вопрос, а зачем там, и все остальное. Значит, а кто будет организовывать дистанционное обучение? А какая будет uh, learning Management System использоваться, да? А кто будет организовывать обучение персонала, обучение, значит, преподавателей uh, с конкретной системой? А, очень часто, часто сегодня говорили дистанционные курсы, а определение, кто-нибудь дал дистанционному курсу, нет, не дал. Один человек понимает дистанционный курс как процесс, а другой как аналог учебно-методического комплекса. Вот это все. А, Экономический эффект, а как его можно посчитать? Говорили сегодня об экономическом эффекте. В на настоящее время невозможно посчитать экономический эффект, связанный с дистанционным образованием. И на это есть три причины. Итак, ну, праздник вступления. Информационное общество или нет? Ну, большинство моих студентов говорит, что нет. Почему? А, значит, по прогнозам в 2017 году в Америке не будет существовать бумажных газет. И этот процесс состоится в Европе в 2040 году. В 2040 остается То есть Европа год. в 23 года практически от Америки. А, поэтому можем ли мы говорить об информационном обществе или о постиндустриальном? Возвращаемся опять к идеям ТОФ, Рождения и так далее. Далее. Что наметился? Ну, однозначно наметился переход от традиционного обучения к дистанционному. Электронным, мобильному и так далее. Мобильная дистанционная тоже имеет право на существование. Об этом говорит количество западных публикаций в хороших реферируемых журналах. И это число публикаций возрастает, а не уменьшается. Поэтому мобильное обучение <coughs> тоже может существовать, или мобильное обучение. Далее, значит, повышение качества доступа в интернет. Веб-технологии позволяют реализовать обучение в режиме реального времени. И вот хотя философы говорят о том, что информационное общество состоит в середине 21 века, уже значит, начинает говорить о зарождении смарт-общества. То есть смартфон, общество умного общества или общество знаний. То есть общество основано на технологиях искусственного интеллекта и виртуальной реальности. Итак, динамика пользователей, прогноз В 2015 году почти полтора миллиарда человек будет переходить на долю Это Китай. Далее. Значит, какие сегодня стоят потребности? Предоставление качественного образования всем своим населению. Обеспечение индивидуальности. С этими тезисами никто спорить не будет. Организация переподготовки и повышения квалификации. Организация и реализация концепции непрерывного образования. Все это, конечно, можно осуществить с помощью информационно коммуникационных технологий. Итак, что было сделано? Ну, значит, естественно, сначала формировался ВП-1.0 и формировался контент, то есть содержание. содержание. Теперь стал вопрос, а как представить эти материалы и как организовать процесс. Ну и вот слева там есть чехолога дидактические теории обучения а, в этой связи. То есть ВП-2.0, ВП-3.0, семантик, ВП и все остальное. Это все напрямую связано с конкретной способностью, качеством и продуктивностью труда. Продуктивностью труда как преподавателя, так и обучаемого. Значит, это я проводил интернет-опрос, вот есть сайт, там полный, он в полном виде, а мы, конечно, поговорим ну, короче, в укороченном виде, о наиболее таких интересных вопросах ключевых. Значит, 70 респондентов приняло участие. Это, конечно, немного, но это достаточно. Достаточно почему? Потому что это профессионалы больше участвующие, такие люди, которые занимаются дистанционным образованием. Из них вот 60 преподавателей, 23% руководителей, 16% аспирантов и студентов. Ну и один случайно приняли участие. Значит, тут видно все по странам и а, значит, распределение по возрасту. по возрасту. Значит, в интернете бывает каждый день 97% процентов А на что они тратят свое время? 91% поиск информации, 53% общения. 50% обучения и все остальное. Здесь сумма больше 100%, потому что это вопрос с множественным ответом, поэтому, соответственно, больше. Итак, на первом месте поиск информации. Вместе с этим не используются метапоисковые системы. Ну, например, вот, используются Google, Яндекс, Нигма. 4% практически не используются. Подобное исследование проводила Вида Зукова. У нее тоже есть сегодня доклад конференции был заявлен местным созванивался, она просила передать э, всем э, теплые слова. Вот. Но, к сожалению, не смогла приехать, это Южно-Федеральный э, технический университет. Вот она проводила те же исследования в России и сопоставляла их с заграничными западными данными по Германии. И так оказалось, что вот, не знают вообще, что такое метапоисковые системы, студентов из России 65%, студентов из Германии 49%. И а, вот студенты из России, 14% знают, что можно осуществлять современный поиск по многим поисковым машинам. Это, конечно же, указывает на проблему выбора и стратегию выбора информации. Почему? Потому что некоторые, они же говорят, как интернет это мусорник, они так и говорят, интернет это мусорник. И этот доктор, он же не будет заниматься, соответственно, развитием дистанционного образования, ну, если у него мнение такое правильно? То есть существует проблема выбора, поиска и нахождения нужной информации. Далее, отношение к внедрению дистанционных технологий. 94% поддерживают. Возможно ли получить реальные знания? 91% считает, что возможно. Дистанционные образовательные технологии а, повышают уровень эффективности деятельности учебной. 90% так считают. Причем 49% хотели бы получить еще одно высшее образование, но дистанционно. Сервис Twitter использует ну, почти 50%, 47%. Это, в общем-то, о чем-то говорит, да? Значит, в вебинарах принимало участие 74%, а проводило только 39%. Причем вот в России пик проведения вебинаров это 2009 год в Украине. Это процесс начался реализовываться с 2010 года. Ну понятно, что тут есть и ранние годы, конечно, там под ними понимается просто видеоконференции там, или эпитерика не использовались, но в сфере обучения. Итак, что респонденты считают самым главным дистанционным образованием? Ну, на первом месте стоит методика, на втором квалификация преподавателя и на третьем наш стоимость или цена за обучение. Сертификаты — это самое последнее место. То есть почему? Потому что нивелируется ценность на законодательном уровне сертификатов, свидетельств, про дистанционное обучение. Поэтому вот на первое место вносится методика. Итак, чего не хватает? Каких не хватает материалов на сайтах и учебных заведений? Что хотели бы видеть? Видно, что 74% видеолекции. Значит, если посмотреть наши отечественные сайты, ну, нету видеолекций полноценных. Есть какие-то фрагментарные кусочки, фрагментарные элементы, можно сказать, отдельных тем, но структуры курса абсолютно нет. В России такие лекции есть, есть ряд вузов, которые полностью поддерживают этот процесс. Ну, правда, часть из них, конечно, сейчас. Вот, значит, далее это виртуальные тренажеры. Это, к сожалению, также не хватает. И учебно-методическая литература. И в общем-то и тесты здесь. Но, а, и, и, опять же, много возникает вопросов, а как тесты реализованы, а на каких принципах они построены? Если, например, это тест прошло, не прошло, это можно сказать, такая бихеверистская модель, а кому она интересна, она не учитывает когнитивные процессы, процессы мышления, обучаемого. То есть это а, достаточно тоже большой класс большой вопросов. Итак, почему дистанционное образование не реализуется как форма обучения? Это участники назвали, я только сформировал такие более большие группы, но консерватизм, технологические барьеры, подготовленность учебных и -педагоги, педагогических кадров, финансовая система образования, бюрократизм, проблема финансирования, мотивационные уровни, автономия учебных заведений, потом место информированного населения, дистанционное обучение. Ну, низкое качество интернет в селах, это, конечно, имеет место, отсутствие методических основ использования дистанционных образовательных технологий а, к существующим направлениям подготовки и специализации. Но об этом тоже решили, не говорил. что есть ряд специализаций, которые, ну, видимо, очень сложно принимать, применять полноценное дистанционное образование как единственное форму обучения. А ряд специальностей они полностью упоминают и все. Далее психологическое восприятие. Здесь как одну из проблем назвали участники, это проблема восприятия информации, так как используется светящаяся точка, да, пиксел, а человеку привычно видеть в отраженном свете и, соответственно, воспринимать информацию. Ну, конечно, сейчас появились лидеры, которые приближены к эмоциональным лидерам, они более менее иметь те же самые. Значит, проблема подготовки и переподготовки, низкая защита авторского права. Отсутствие норм времени на разработку электронных медийных учебных изданий. Ну и проблема, конечно же, дипломов, сертификатов и свидетельств. Итак, дистанционное образование. Форма технологии или методика. Есть концепция в Украине принята, там написано, что дистанционное образование это форма обучения, равноценная сочная, вечерняя, заочная, экстернатная. Но в Украине почему-то рассматривается это образ как технология. В России рассматривается одновременно. Значит, некоторые рассматривают как дос дистанционной образовательной технологии, другие говорят о том, что это вообще можно рассматривать на уровне методики. Ну понятно, у них на законодательном уровне вообще не говорит о форме. У нас прописано, что форма, но все значит, рассматривают как технологию. Соответственно, у всех разное понимание этого процесса, разные вопросы к организации, разные подходы. Далее, это вот опрос позволил выделить три основные проблемы. В законодательство, квалификация и источников финансирования. Это законодательство, государственные документы, далее, автономия вуза. Ну, если посмотреть на Америку, там нет никакой значит, единой концепции образования. Каждый вуз имеет определенные права в этом, как в каждом штате могут быть, это не обязательно каждый вуз, а в каждом штате могут быть своя законодательная база, которая реализуется тем или иным учебным заведением, которые находятся на их территории. Далее это у нас значит, вопросы лицензии по набору абитуриентов за дистанционной формой, а, норма времени и квалификация без Это мотивационный уровень, психологический барьер. Опять-таки, например, проведение вебинара. А ведь сложно. Сложно его проводить. Если проводил, не понимает, почему сложно. Канал не позволяет к сожалению что, например, есть участников там, 20 или 30, но нельзя на всех надо одновременно смотреть. Он, канал будет перегружен и работать совершенно невозможно. Поэтому обычно отключают камеры, и э, даже иногда преподаватели свою камеру выключают, а выводят просто фотографии Но соответственно не видно глаз учащихся. Обратная связь есть, да, безусловно, там, через чат или там, через поднятие руки, общение. Но это немножко другая обратная связь, поэтому психологически сложно проводить, например, лекции. Психологически сложно. И подготавливаться к надо значительно дольше. Ну, далее источники финансирования. Понятно, что вот если на законодательном уровне решить, то тут не будет этой проблемы. Да? Будет это а, день учебного заведения, будет это а бюджет, или это а, будут а, деньги непосредственно учащихся. Поэтому дистанционное образование реализуется как технология. Значит, большинство учебных заведений поэтому используют смеш, так называемую смешанную форму обучения, blended learning, а, технологии. То есть используется, например, заочная, плюс дистанционная форма обучения. Сейчас в новом законе про высшее, проекте закона про высшее образование там написано очная форма и заочная, скорочка дистанционная. дистанционная. То есть опять дистанционную хотят подвести под заочную, ее выделили в отдельно, и опять начинаются вот эти вот игры. То есть не, не хотят выводить далее, значит, мы говорим о, среде, о формировании качественной среды, да, опять-таки, столько существует о, терминов и понятий, учебной среды, информационно-образовательные, а потом информационно-образовательное пространство, информационно-компьютерное, медийное пространство, виртуальное и так далее, и так далее. Часть них является синонимами, часто осторож пытается выделить определенные нюансы, но что хочется сказать, что вот в контексте развития непрерывного образования, например, те системы, как ЛМС, они не действуют. Но они теряют свою суть, они закрытые системы. Поэтому началось развитие персональных учебных средств. То есть сам слушатель, он сам формирует те потоки информации, которые ему интересны. Ну, если человек следит там, за данными, например, за исследованиями, которые проводятся на, на дронном коллайдере, то пожалуйста, он вписывается на новости Церна, в Твиттере, и он спокойно их читает, он может связаться с любым ученым в конце концов по электронной почте. То есть это перс это формирование персональной ученой среды. Все говорили сегодня даже, или вчера, и сегодня говорили о коннективизме. Но почему-то никто не сказал, что коннективизм не возник сам по себе, что тоже удивляет. Вообще, в 80-е годы была получено развитие коннекционизма в связи с работами нейрофизиологов, формировании нейронной структуры в голове и обучении. Кстати, вот ну, механизмы памяти, опять-таки, они же не раскрыты на конца. Поэтому а коннекционизм, он произошел, опять-таки, от слова «коннект», «соединить». Но вот с 2005 года появилась еще одна теория коннективизма. То есть обучение это процесс создания э, сети. И в этой, конечно, форме вот, персональные учебные сети, они э, ну, в общем -то, согласуются с концепцией концептивизки. Ну, это я взял картинку, да, только ее перевел, что персональная среда формируется из сети и в этом А почему так произошло? Дело в том, что большинство инструментов, они же не создавались для обучения. Они создавались вот, э, просто для развития каких-то услуг, например, там, например, фото фотографии, да, там, например э, просто хранилище документов, да, как угодно там есть, и так далее. Просто, например, как видеосервисы. Но в э, комбинации это позволяет создать именно то, что надо для данного курса. Ну, так вот, один, одна из моделей, э, э, как выглядит персональная, как может выглядеть персональная учебная среда. То есть сюда могут быть включены социальные сети, и э, поисковые машины, и блоги, и так далее. То есть достаточно разветвленная структура. Потом, значит, говорили об массовых открытых курсах. Э, ну, массовый дистанционный открытый курс, он э, возникли из того понимания, что участников должно быть много, несколько тысяч. Если в курсе приняло участие там 60 человек, он не является массой. Это просто дистанционный открытый курс. Об этом тоже не -то сказать. Ну, например, там вспоминали курс, который проводил Кухаренко и значит, Бувайчук. У них там ну, немного, скажем, десятки. десятки. Больше Больше 50. А. а вот Сименс, который проводил значит, первый курс, а второй. У него было 2200 участников, потом 1500 участников. Это достаточно, достаточно большой объем. Причем вот, среда реализовывалась как видите, а участники ее сами, сами наполняли. Но, безусловно, кому-то это было интересно, кому-то это было неинтересно. Поэтому в процессе обучения количество участников уменьшалось. Но это вот основные тезисы, которые я сказал. На самом деле у меня есть еще предложение, если у возникнут вопросы, то мы еще можем там чуть -чуть.